Какая борода? Бывает, да. Бывает. Сколько ты да. да, тебе еще расти, расти. Да не, я не хочу. Почему? Мне она вообще не нужна. Как тебе не нужна? А зачем? Это только в московитов постоянно бороды. И то Петр пытался облагородить всем с бою. но не а получилось. Вы же там говорите, князь Владимир это швась, князь, который Киеву основал. Ну вот да, у бороды, него бороды да? не было, да. Не было у князя Владимира бороды? Не было бороды. Ты серьезно? монета, видишь, его есть. Вот на монете у него есть изображение его, хочешь увидеть? Да. Ну я тебе не покажу, я вот сдалека только вот так. И у него нет бороды, да, у князя Владимира? Да, вот здесь у него нет бороды, только долгие усы. И вот это нимб, как, как нимб у святого. Ты серьезно? Да, монету, напиши «Сребреник Владимира, 10-11 век». Ну зачем, действительно? Ты зачем тогда ты говоришь? Спрашиваешь, если тебе оно не нужно. Ты серьезно? Да. Посмотри. Ну, серьезно. Вот смотри, сейчас покажу князя Владимира, вот смотри. О, вот это сразу видно. Нарисовали в 11 веке, да, наверное? Князь Владимир. Посмотри, вот вот, как посмотри... вот, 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 смотри, как минимум один. Да, это какой век? Класс, не туда. Какой это век? Владимир Святославович, верно? Какой век написания этой гравюры? 15 июля. Так, князь Новгородский, 970-й, 988 год. Когда нарисовали гравюру, ты можешь посмотреть? Если не можешь, я тебе так скажу сразу. Век нарисовали эту гравирую по прототипу московских князей, которые были с бородами. Эти Но все картинки вот отношения вот смотри, к реальному посмотри. образу это Владимира ж, не имеют. Это же князь Владимир Киви стоит. Это статуя какого века? Ну, это же князь Владимир. 21 -го или 20 -го? Ну, я, С чего ты взял, что у князя Владимира не было бородой да потому что монеты, открой его, посмотри. А кто? Мне, Какие он, его сам кто себя, он сам себя изображал на монетах, ты понимаешь? На каких монетах? Блин. Или были гривны в это время? В это время гривны были. Гривна были это, это валюта, учи историю и не позорься. Вот, вот золотник, смотри, вот золотые монеты Владимир. Вот, говоришь, вот напиши, золотник Владимир. Что такое гривна? А, ты боишься, да, наверное? Нет, я тебе скажу, что такое Боишься? Гривна? Гривна? Боишься написать? Я тебе скажу, гривна? Это, это, денежная, это денежная единица. А была. Году? И слиток, и монета. Понимаешь? И то, и другое это называлось нет. гривнами, потому что это, это валюта. Был это был ты на что опираешься? На историю. На какую? Ту, я Назви знаю. мне историю, тебя пишет про то, что ты говоришь. Назови историка, который пишет... Большая российская энциклопедия, открывай. А вот тебе, думаешь, вот что? тебе история. Открывай большую а что, российскую что? энциклопедию, Напиши открывай. историка, нап... скажи мне историка, который пишет, что у князя Владимира не Большая была российская была... энциклопедия, еще раз говорю, И там историк, пишет, там 1, 2, так открой большую российскую. В каком году она была написана? Вот ты вот ты боишься, конечно. Я тебе сейчас прочитаю, если ты боишься. Не переживай. Так, uh -huh. открываем. Серебник. Э, так, здесь три зуб. Значит, три зуб, княжий знак. Зачем мне три зуб? Почему тлизу? Не позойся, пожалуйста, У князя мне Святослава почему? не было бороды. У его сына Владимира Святослава. не было бороды. В святополка не было, не было бороды. Ни в одного из князей 10 xi 11, 10, 11 века было. не было Они бороды. Если, Библик, да? если была борода, покажи мне источник, где это написано. Не-не-не, ты сейчас на нет. Ты мне покажи, нет. На нет, на написано, нет что... и сюда нет. Теперь открываем серебренник. Теперь открываем Давай. и читаем что здесь написано. Серебряник. Первая русская монета, серебряная монета. Конец начала 11 века. Появление связывает с потребностью деквалировать политическое значение Руси при князе Владимире Святославовиче и его приемниках. Наличием запаса драгоценных металлов. Стремлением компенсировать сокращение притока арабских дирхемов в Восточную Европу. Смотреть также Златник. Это золотая монета Руси. Известно более 300 серебряников. Диаметр в основном 22-29 мм. Масса 2,6 Во, молодец. Наконец-то нашел. Где там бороду нашел ты уже в него? <свят> Под микроскопом, да, наверное. Масса 2,6-3,4. Ориентирован на металлургию Дирхема. Образцом был византийский солид. Из за плохих чемпелей, Низкое качество чеканки. Много разновидностей. На аверсе серебника выпущенных в 988 году. Изображение князя на престоле с надписью Владимир на столе или Владимир все его серебро на ревесе христиан э, хрис христа пантократора позднее надпись владимир на столе осей а его серебро княжей знак 3 с крышком на острие стержня окружен надписью я и серебро ну что ж ты же хотел почитать показывает мне серебник на котором нет бороды а потом когда видишь что там нет бороды показывает вот эту вторую что он показал золотую монету я посмотрел это все придумая так как и с этими бородами, когда им, им, дорисовали великим князям киевским в 16 веке, и пошла вот эта вся байка. И прям просто, просто так этот самый шатается страшно. Да, что-то нужен этот фиксатор. Там просто такой этот, как он, купили новый, как он называется, треногу, короче, для телефона. Угу. Она какая-то он собирается, как и селфи-палка, понял, и как бы так раз, и тренога. Ну, понял, ну да. Ну, это китайская, да, какая-то? Ты, естественно, китайская. Ну, да. Че ты? Но они молодцы, что придумали. Не, не тренога такая, что прям несешь, бля, подмышкой такую всякую. Раз, руку собрал. А ты блогер какой-то? Да, да. Да, какой-то, да, какой-то начинающий. А звитки ты такие блогер? Звитки? С Харькова. С Харькова? А. блин. Так, можна, Саме, спілкуватися сам... на, на що нам прийшов? Хочу, щоб українською мовою спілкувався тут з українцями. Ціка... Цікаво, а звідки ви її знаєте? Я? Да. Я народжений в Україні. Я народився в Умані. Я навчався в Харкові. Угу. Цікаво. Цікаво. Як же вас занесло на Росію? Приїхав в Крим? Крым поехали. Ты куда? Когда? А. Я думаю, когда, когда, ты еще не родился. Думаю, так где-то. Да куда? В 90-м 90 году. А, ну да. Еще при Советском Союзе. Нормально. Да. Неплохо. Неплохо. А в Харькове учился. Блин, самый красивый город Украины. Вообще. Киев вообще мне не нравится вообще. А вы у Львове были? Был я, у меня родственники в Львове очень много. Вот я служил mm. в Франковской, ездил во Львов. У меня Львов. Mm. Львов, в Львов, ну, Львов нет. Ну ясно. Загали... сильно, нет? сильно узкий, сильно кривой, как бы нет. Ну, европейский. Харьков... Европейский, да, европейский. А, я, я, я извиняюсь. Европейский, место просто Киев, великий, Харьков. Не знаю, не скажу, що це найкраще місто. Він дуже широкий, розтянутий. Зелений ну, парковий. Правильно, тому що його русские строїли, поэтому. Гарний жарт. Аби Росія, а машину припаркувати не Гарний жарт. Українські козаки в 1654 році з вас би посміялись дуже весело. Значить, откуда у козаків були бабки, щоб побудувати цілий город? Які є бабки? Ці люди приходили туди і ставили свої свободи. Значить, що таке свобода? Угу. Свобода це вот, кстати, власне хутор, хутор козацький. Mm -hmm. І Ось свобод з перших свобід і почався місто Харків. Про mm -hmm. це, mm -hmm. це пишеться в Хейш, хай літописі, місного літописця. Якщо що, почитайте на досугі, Там і Україна упоминається куча в, в українських історичних книжках написано до нерв. Ні, ні. абсолютно ні. Ви ошибаєтесь. А, а, а в твоїй історії, кстати, ну, просто мені цікаво, сейчас, вот вся молодежь, Чорне море древние Укри викопали? Я, до речі, чув, потому, що у вас все. що я в є... я, я в Криму Ні, це, живу, ні, це у вас у вас розумієте, це у вас трошки пропаганда мізки перемиває, то ви трошки не розумієте взагалі, що таке історія, що таке. скажем... Ну, безусловно, куда нам... Ну, трошки, нас... скажем, вас не заразумеют и нормальные ну, да, люди. Ну вы ж уже старперы, а вот вы молодые, вы же вообще все знаете. Вас, вы, вы же историю просветим. Мне откуда Черное море взялось? Вот открываете летопись 1800... х годов Христа Рождественской церкви города Харькова, І читайте внимательно. Если вас не устроить, откройте топографическое описание Харьковского наместничества за 1778 год, где десятки упоминаний України, українців, и как начиналась історія, в принципе, України, що тоді знали, ще в 18 веке. Але до сих пор все печально с этим, моя, моя какие -то вы там попридумували. Мы попридумували. Мені да, тільки росіяни про ці моя говорять, знаете. Это, это Нет, я, ж такая... по, я, ж, я ж поэтому и спрашиваю, что я же ну, историю учил при Советском Союзе. А, у вас в Советском Союзе училось еще море, кто-то там копал? О, то Нет, я человек? учил историю спирт в Советском Союзе. А сейчас говорят в украинской истории. А вы точно учили ее в Советском Союзе? Кто такой Тарас Шевченко? Это... Русский писатель, кстати. Малороссийский. Малороссийский. Вот, Кабзаль, 1947 год. Советская школа, товарищ. Открываем первую страницу э, в, в это введение. И, и читает Здесь пишется. Тарас Григорьевич Шевченко, великий певец украинского народа. Занимает почетное место среди мировых поэтов. Все его творчество насыщено глубокой народностью, понизанного горячей любовью к родине и ненавистью к ее угнетателям, крепостникам и царским сатрапам. Народность поэзии Шевченко, как отлич, отличительную черту его гении, отмечали уже наиболее чуткие передовые из его современников. Ерцин, Чанишевский Добролюбов, видели силу Шевченко в кровной связи поэта с народными массами, слова, с их мыслями и чувствами. Украинский ты фольклор, слова, песни, думы, видите, самого... вы никакого Шевченко. отношения к советскому школе не имеете, товарищ. Шевченко где родился? Село Моренцы, черкасская область, я знаю, вы я не знаете. 1814 я был, я рик. Я знаю, я знаю, Шевченко где родился? В, каком, в какой стране? Слушай, знаете, вы к советской школе отношения не имеете, я вам уже сказал. В советской школе вам четко, вот, видите, вот, вот что издавалось в советское время. Ну, ты мне ответь на вопрос. Эту чепуху, мне, эту, чепуху, эту, чепуху, эту чепуху будете рассказывать своим внукам. Он родился в Российской империи. Да ты что? Вот это да. И что? Ну, потому что, И, что? И что? И что? Открываешь Бери, ты большую давай, российскую давай, энциклопедию. Давай. Большую российскую энциклопедию открываешь. И там пишется, что Тарас Григорьевич Шевченко, украинский поэт. Представляешь? То есть, когда ты пытаешься кому-то рассказать за Шевченко, это уже классифицируется как отдельный, ну, черное море у тебя уже сдало, что воющник, а Шевченко добило окончательно. И вот, собственно, когда ты споришь с собственной, собственной энциклопедией российской, вот тут уже вопросы возникают. Ты любишь альтернативную историю или нет? Вот хотел бы тебя спросить. Как ты, как ты, как ты относишься к альтернативной истории, там, Тарта и всякой, и тому подобным? Как? Сейчас, секундочку, секундочку, буквально. Ну, он имеет в виду, что в 1814 году, когда родился Тарас Шевченко, его называют уже украинским, но это же не так, что а, его тогда... Так это первый украинский сборник, ну да, Понятно. потому что в Российской империи тогда были и белорусы, он и украинцы, да и были. <связывая> да. Украина не в 1920. А в 1187 первое упоминание. В 1187, а, первое а, упоминание. 800, да, 1187 да. году первое упоминание об Украине в Ипатьевском летописи. А второе 1189, 18. а третье 1213. Что у России, Учите что историю, у не позвольтесь, пожалуйста. Одна, одна история, она причем она одна, является. на двоих что вы, блин, рашистский вы, синдром вы, такой вы печальный расшистский синдром понимаете у вас нету нету понимания какого-то что есть империя которая захватывала колонизировала другие народы вы у вас нету понятия что московское княжество захватило соседнее княжество а потом дальше захватывало казанское ну, ханство это, конечно, с татарами ты... которые yeah. не относились не Я относились вообще истории. давай поговорим про сегодня не про то, что было. А, что такое? Как же? Вы же так хорошо начинали с моей там копателей. Я у тебя спрашиваю, а ты не подтверждаешь? Вы к, вы, так, к вы как? Вы великой Тартарии как относитесь вообще? Альтернативщики. Это что это что тут, блин? Ну, вы альтернативную историю просто Я мне смотрю? только Я что вы. Я сериал «Слуга народа. народа». Боже мой, русские смотрят «Слуга народа». О, а что это так? Куда вы это? Куда это вы? Слуга народа, русские смотрят. Вот такие сидят, типа. Псевдоумніки, самоувірні, якісь, то через щура ж, я там з України там, ще що там що там осталось от, от, от псевдоукраїнця? Ніч, нічого. Я думаю, він особи к українців не відносився нікуди. Обичний русский, який в обумані. Один твій лайк. Це 10 нових глядачів, рекомендованих алгоритмами Ютуба. Проте, через безкінечні атаки російських ботоферм, український контент опинився в тіньовому бані. Підтримай українських блогерів лайк. Лайком та підпискою не тільки на YouTube, а й в telegram каналі щоб мати доступ до всього матеріалу використаного відео. Слава Україні!